помогает. Нет, только вот один мужик, который на телефон был, и те опаздывают, понятно, что не проехать, потому что сейчас все, народ стоит просто на дороге, и все салют смотрят. Ты зря уехал, красота, хоть посмотрим из окон на улыбку. Такие букеты, да? Круто. В окна панорамные все. Ой, там красота такая. Сторон бабах. Телек включи. Да, по телеку точно. По телеку не так. Ну, я не знаю, что Леша такой типа развод, и там мы трогать не можем. Ты это вот с моста, С моста. Говорили же, что Троицкий мост, он будет этим центром вообще. А, так мы прям в центре. Поэтому его и закрыли, что в этом году. Так а тут тоже О, какой спиралька красивая. они целиком-то не Смотри, Боже, как классно. как сердечки. Давай я перезвоню. Класс. Сейчас весь салют просмотрим. О, как разбежались в стороны, да, так жих. И сверху еще какие-то кренделя. Для этого, видимо, это было для тех, кто не дворцовый, а это типа для нас. Да, специально тут. Они знают, что тут сидят люди. Пока я тут это, с камерой разобралась. А что не Вот так прям врезались и красненькими стали. Смотри. О, вообще классно. А мне цветы мерещатся из арки. Сейчас будут цветы. Смотри, как цвет меняют. И прикольно. Я таких не видела тоже цвет меняют. А сложненько-то как все. Ну, смотри, как это пиротехника. Прям как будто в Таиланде. Нашелся. Ну, теперь я знаю, как в Таиланде. Ой, сиреневый какой красивый. Красивый. А вот это вот смотри, прям на ножках таких. Китайцы, наверное, все делают. Фейерверки эти. Китайских фейерверков. Да, вон парусник пошел. Где? Где? А, вот он не пошел. Он прямо у нас тут выезжает. Такой пиратский корабль. А его там подсветят. Сейчас он там, когда дойдет, Да, дойдет. А он подбирается. Никто не заметил. Музыки не хватает. Интересно, набережная ревет? А там, смотри, вся набережная тоже народу сколько там стоит. Все залито. Это, видимо, сейчас отвлекает салютом, да, он... И он через из моста такой. О, Вот, да не говори. Выключили. Всю съемку запорол. Господи, вырубили больше. Красный пошел. Готовят. Нет, конечно, очень красивый праздник. Спирали какие-то, Да, вот фантастика. действительно, это выпуск. Какими вообще, как они так могут запускать? Смотри, какими спиралями. Как это вообще можно вот так? Ой, смотри, какие штуки. Хатабычи. Кучеряшки какие. Прямо обалдеть. То сколько сейчас времени? Вы можете посмотреть по часу. Я могу... На. 00:50. Оно, в принципе, еще 20 минут. Все, да, там до часа 10. Ну, он это. там будет плыть красиво, Ну медленно. да, он там проплывет, наверное. А где он уже? Я не вижу. А я такая снимаю кнопку загрузки. Я первую половину салюта так снимала. Потом я снимала... Первая не некрасивая была. Да, потом я снимала не сфокусировавшись. Где корабль? Вау. Но это к кораблю, А может, он уже проплыл туда? И Такой тихим сапом идет, смотри, даже не видно. На него так. Боже мой, как эмоционально выстроили.
Здорово как. Расходятся, сходятся. Вор, растопыриваются. Во, видала, какие бывают? Эх, чтоб жизнь так прошла. Феерично. А сейчас там, слушайте, это все думают, что вот, все позади, школы закончили. Все только начинается. Все только фигня вся и начинается только. Зачем звонить, когда салют? Господи, что же вы звоните? Сказать, как здорово, как здорово. Матвей, он отношения не имеет. Кульминация. Вот эти кренделя как делают, я вообще не понимаю. Оль, выключить технолога, оставь художника. О, боже мой. Вот это, вот видела российский флаг как-то. Смотрите. Смотрите, что. А был салют такой. А смотрите, прям завеса огненная такая на мосту. И мерцает все. Водопад. Огня. А, это как парусник сделали, да? Где парусник? Ну вот эти треугольники, треугольники такие. типа эти паруса, думаешь? Да. А мне кажется, пирамиды какие-то. Египетская сила. Ну, а где паруса-то красненькие? Еще до них не дошел. Он подполз там. Вот, вот, загораются, загораются. Где? Да загорается только много, конечно. Красный. Так, какие у вас еще окна есть? Нет. Тут вот эти пароходы все перекрыли. Он, видимо, после Троицкого в полный Полный цвет, рост? да, как вспыхнет. Так, ну, в этом году я порепетировала, в следующем надо с С Максимом. другой стороны просто Да, следующий год будет. работаем в следующем году с другой стороны. Да. Согрел сейчас, согрел, посмотри. Ну, открыли, а наконец все вот здесь у окон торчали тут. Сколько, Кто-то на улицу бы вышел. Ну да. сколько стоит здесь погулять? Какие, смотри, аж так раскрываются. Господи, какой грохот, Ну, конечно, там же сейчас он выплыл, мы его не видим. Хоть бы кусочек его. Ну, едут, да, своим делам, а тут такое происходит. Представляешь, люди такие бесчувственные. Ну, а если они живут здесь, и все салюты смотрят? Кто живет здесь? Ну, на Петроградке кто живет, на Ваське. Прям все салюты смотрят. Первые 10 лет смотрят. И смотри, и все кораблики поплыли туда. Догоняют. Вон парусник, я его вижу. Но он так, да, ну так не сильно алые паруса. Недостаточно алые паруса получились. Так он еще, я думаю, наверное, не засветился как надо. Наверное, да. Нет, просто, наверное, тем, кто там стоит, им достаточно от него, хорошо, наверное, да. Да, там свет, не от нас. Шикарно. Неожиданно. Так, а я думаю, пока он будет там медленно-медленно плыть, вот этот весь салют и будет. А, вон, это же Вот смотрите, даже какой-то вертолет там летает. Или что это? Это у тебя, господи. Нет, вон квадрокоптер или что-то такое, который снимает. Точно, он мергает там. Ты же, он уже все туда уплыл, А ты его не видишь, что ли? А ты где видишь ты его? все. Пока. Вон. Ну, очень нам плохо. Плохо видно нам. Пусть обратно выйдет. Круг почета пусть сделает. Вот, там что-то, там, видишь, теперь начали пускать всякую красотень.
Луна здесь выпускали. Он здесь выплывал, здесь красота была, теперь туда плывет, там красоту, кучеряшки. Разворачиваются. Астры, смотри. А теперь круг для родителей, да? Цветы, цветы же, смотри. Как мне жалко. Голова? Это, этот, как он у тебя? Господи, забыла. Цефалия. Цефалгия. Боже мой, как красиво. Красиво, очень красиво. И посмотри, они в разные стороны раскрываются, да? Прям букет. Да, да, да. И вправо, и влево, и вверх. Пойдем цветы лепить. У меня пишу скоро выпускной. Поеду. А я буду 2 года подряд гулять. Пусть что хочет делает. А я поеду с классом. Слушай, они быстренько от родителей всем друзьям раздали билеты вторые, чтобы только родители с ними ездили. Так что еще подрастет, Я посмотри, как родительский комитет. ты. Ну я тоже комитет. И чё? Сидишь Ничего, тогда? сижу вот и смотрю. Ну ты в VIP-ложе А, я в вип-ложе, точно. для родительского комитета. У нас здесь не для родительского комитета. Ой, сердца видели? А внутри какая-то еще, как вот так вот прям. Технолог. Любуйся. Слушай, я была в Кабардинке, там салют с кораблика прямо над пляжем был. То есть просто все это раскрывалось над головой. Это обалдеть как красиво. Ага, А там паруса-то, алые. да, Вон он, вижу теперь. Ну, Конечно. слава богу, видели. А, видела я алый парус. Здесь черный проплыл. Да, пиратский такой корабль. и ведь там в финале еще что-нибудь. Но обычно все салюты, самый последний, какая-нибудь такая красотень невозможная. Тут не забыли. Вот это когда над головой раскрываются вот такие вот падающие. Вот дети сейчас все посмотрели. И Тайвань, и Дубай. А там, смотри, какие Всё в родном красненькие Питере. штучки, а потом такие листочки. Штучки, блестючки. А Невский район где стоит? У Дворцовой? Все выпускники на Дворцовой, а на стрелке Васильевского острова эти, что билеты продавали просто туристам. А сейчас же еще Кубок Конфедерации. Может, из-за этого какой-то... Кубок конфедерации. Ой, смотри, как мерцает. Может, добавили в этом году офигительности? Не, оно и раньше офигенно. Ну, со всего мира люди приехали сейчас на футбол. Чтобы совсем офигели. Да. Все небо, пацаны. Не передаст. А там, посмотри, просто. Там что-то там такое бурлит прямо. Смотрю в окно. Сфокусируюсь. Был выпускной, и все посмотрели в окно. Но с другой стороны, тут такая засада, все, конечно, в машинах не пройти. Вот это, наверное, финалы. Это у них над головой где-нибудь. Ну, родненький. Не может. Какие-то. А, шоу. Он на облаках, наверное. Подсвечивается. О. Ну это уж там далеко где-то. Это полчаса
полчаса бабахает. Насколько там бабахает? Насколько там бабахает? Ну, 9 мая, да? Надо как-то в Эрмитаж перебираться. Да, надо как-то налаживать связи с Эрмитажными котами. Да. А вот алые совсем такие стали. Подсветки, да, то есть вот он туда выплывает, становится мало. И люди едут, смотри. Я бы плюнула, встала бы и пошла смотреть. Нет, едут туда. Знаете, там